Эрик, тебе 4 года, да? Давай я сейчас буду говорить фразы, а ты их продолжишь, хорошо? Ты должен, как будто это про тебя. Давай. Готов? Больше всего на свете я радуюсь, когда... Когда ты куда-то едешь с нами. Я мечтаю о... Какой еще? О, Ты мечтаешь о чем? гелики. О гелике. Больше всего мне нравится, когда мама или папа... Всегда любит нас. Мне становится страшно, если... Тебя кто-то съест. Меня кто-то... Я чувствую, что меня любят, когда... Это мама тебя любит. У меня лучше всего получается... Что? Плохо пукать. Я бы хотел научиться... Пукать. Я бы хотел, чтобы взрослые перестали... Пукать.